Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! В эфире программа «Хазина». Мы рады новой встрече с вами. Смотрите сегодня в выпуске. Конгресс татар Челябинской области подвел итоги конкурса «Озон Тулым». В финальном туре приняли участие 30 девушек, не только из Челябинска, но даже из соседних областей. Продолжаем рассказ о поездке южноуральских школьников в Казань, музей двух великих поэтов и настоящей сокровищницы времен Древней Булгарии. А что еще поразило воображение юных путешественников? В Челябинске выбрали лучших исполнителей татарской и башкирской музыки. В международном детском конкурсе приняли участие более 100 молодых дарований. Об этом и не только в ближайшие 20 минут. А пока краткий обзор новостей. В Казани прошел День памяти Габдуллы Тукая. Великий татарский поэт ушел из жизни 100 лет назад. Он похоронен на татарском кладбище Приволжского района. Ежегодно памятные мероприятия проходят во всех городах и селах, связанных с именем Тукая. В них принимают участие представители власти, студенты, писатели, школьники и все, кто неравнодушен к поэзии. Грандиозный фестиваль исполнителей татарской песни «Урал Сандугаши» завершился в Екатеринбурге. На праздник приехали коллективы и солисты из республик Башкортостан и Мари-Эл, Пермского края, Московской, Тюменской, Самарской, Свердловской и Челябинской областей и Ханты-Мансийского автономного округа. Теперь у победителей фестиваля есть уникальная возможность стать участниками международного телевизионного конкурса «Татар МН», который проводится в Казани. День татарской национальной культуры прошел в деревне Аптряково Нязепетровского района. На мероприятие пригласили делегацию Конгресса татар Челябинской области. Местные жители не только приготовили концертные номера, но и организовали выставку народного творчества. Аптряковцы рассказали об уникальной коллекции предметов быта, которые им удалось собрать в местном музее. Подробный репортаж о празднике и удивительной деревне, сохранившей народные традиции, смотрите в следующем выпуске нашей программы ровно через 2 недели. Конгресс татар Челябинской области выбрал обладательницу самой длинной и роскошной косы. В финальном туре конкурса «Озон Тулым» приняли участие девушки, живущие не только на Южном Урале, но и представительницы Курганской области и Башкирии. Жюри было непросто. Победы оказалась достойна каждая участница. Блондинки, брюнетки и даже ярко-рыжие. Финальный тур конкурса «Озон Тулым» собрал девушек не только со всех уголков Южного Урала, но даже из Курганской области и Башкирии. Надо отметить фантазии и стремление Елены Рафиковны найти новые грани в работе Конгресса татар. Для меня было полной неожиданностью вдруг объявить такой конкурс «Длинная коса». О своем желании принять участие заявили больше сотни обладательниц длинных волос. Они присылали свои анкеты и фотографии на адрес Конгресса. Жюри выбрало 30 лучших из лучших. И вот сегодня им предстоит встретиться лицом к лицу. Сегодня я думаю, что мы увидим действительно не только красивых девушек, но и духовно богатых девушек, которые ценят традиции своего народа. Парадоксально, но факт. Длинные волосы во все времена и у всех народов считались символом женской красоты. И на какие только хитрости не шли девушки, чтобы их сохранить. Настой целебных трав, маски из яиц и хлебного мякиша, массаж головы с эфирными маслами. Теперь все гораздо проще. Красоту волос помогут сохранить производители средств по уходу. Наша компания отличается тем, что мы используем натуральные средства в своей косметике. Девочки рассказывали многие, что используют разные травы, разные составляющие. То есть у нас, в принципе, это все в нашей продукции присутствует. Участницы должны были не только поделиться секретами ухода за волосами, но и рассказать о себе, об увлечениях, семейных традициях, жизненных принципах и планах на будущее. Лидия Ковкова по такому случаю написала стихи. Я ли в городе-то нашем всех принцесс, что есть не краше? Ну-ка, зеркальце, скажи, да жюри все доложи. А Диляра Мухамедшина решила обратиться к жюри на татарском. Минем халкыбызның тарихын, мәдениетін тереңрәк беләсем килә. Мин бик туган тел, туган як. Самые маленькие участницы конкурса приехали в Челябинск из Курганской области. Говорят, что в родном Шадринске длинные волосы всегда были в моде. Эльвира однажды поддалась соблазну сделать стрижку. Теперь об этом жалеет. Раньше у меня были по пояс волосы, я их обстригла по плечи. Мне не понравилось, и я решила, что я сейчас буду ростить.
И дальше. Мне нравится то, что все ходят с длинными волосами как-то. Я думаю, это красиво. Заплести косу они смогут за считанные секунды, сказывается практика, наработанная годами. И пусть говорят, что уход за длинными волосами требует много времени и сил, оно того стоит. Под меня равняются маленькие девочки. Я участвую в разных мероприятиях и с маленькими детьми занимаюсь, и они все отращивают тоже длинные волосы. Говорят родителям, что не отрезайте, мы тоже будем с длинными волосами, как у Ани. Анна Кожевникова, обладательница косы длиной в 110 сантиметров, стала победительницей конкурса. Она получила главный приз от компании «Зелдис». 15 лучшим участницам Конгресс Татар вручил уникальные украшения для волос. Подарки под брендами «Золотой шелк» и «Наникея» предоставили партнеры проекта. Так что с пустыми руками в этот день не ушел никто. Главное не уровень подготовки и даже не сама презентация, а то, что девчонки приняли участие в этом конкурсе. То есть все-таки интерес к красоте, к женской красоте, а именно красоте волос в нашей молодежи есть. Говорят, что красота требует жертв. Участницы конкурса Азын Талым вряд ли с этим согласятся. Красивая прическа действительно требует усилий. Зато как приятно ловить на себе восхищенные взгляды. Призерам областного конкурса чтецов, посвященного творчеству Мусы Джалиля, повезло побывать в лучших музеях Республики Татарстан. Бесценные экспозиции, удивительные исторические факты и настоящие научные открытия. Мы продолжаем рассказ о поездке южноуральских школьников в Казань. 3 дня на то, чтобы полюбить Казань. Много или мало, оказалось вполне достаточно. Наши юные путешественники успели побывать в самых известных музеях столицы Татарстана. Это двухэтажный особняк, музей Габдуллы Тукая. Он расположен в историческом районе города – Старо-Татарской Слободе. Сохранился один единственный документ, который говорит о рождении Габдуллы Тукая. С правой стороны вы видите желтый листочек. Написано «Весть о рождении будущего поэта». Музей основан почти 20 лет назад. За это время здесь собрали уникальную экспозицию: фотографий, картины, книги, предметы быта. Каждая вещь – свидетель жизни Тукая. Яркой, короткой, трагической. Знак уважения, цветы к памятнику великого поэта. А в Национальном музее Республики Татарстан они совершили настоящее путешествие в прошлое. Кузнецами у нас были и ремесленниками не только мужчины, но и женщины. И перед нами сейчас предстает вот такая женщина-ремесленница. Посмотрите, на ней мы можем видеть различные украшения, бусы из халцедона, украшения в виде лошади тоже, эполетообразную поясную застежку, такой вот металлический карманчик, куда она могла складывать мелочи. Но, что самое главное, мы видим рядом с ней арсенал орудий. Да? Глиняная посуда, золотые и серебряные украшения, музыкальные инструменты. Без этих предметов невозможно представить быт наших предков. А сегодня они представляют огромную историческую ценность. В этом музее мне понравились очень экспонаты в виде кувшинов больших. Даже не ждала, что такие могут быть большая посуда. Понравились очень шкуры зверей, которые выделаны были еще до нашего времени. Картины очень красивые, мозаичные особенно. А в этой карете по Казани путешествовала сама императрица Екатерина II. Роскошный экипаж из 3 пород дерева был сделан французскими мастерами. Здесь на самом высоком месте сидел кучер и как раз таки погонял лошадьми. Лошадей сюда запрягалось до 12. Сам вазок держится на ремнях-рессорах, которые натягивались или опускались. То есть в зависимости от рельефа дороги, чтобы императрицу не очень трясло. От Казани у меня действительно хорошее впечатление, потому что таких красивых и больших мечетей я не видела. Я бы хотела еще раз приехать в Казань, потому что уже на более долгий срок, чтобы все рассмотреть, везде побывать. Педагоги говорят, идея и правда замечательная. Дети не только узнали много нового о татарском народе, но и стали настоящими друзьями, научились лучше понимать друг друга. Ул балалар өчен бик файдалы, чөнки алар өр-яңа мәгълүматлар алып кайталар. Бу килүебез бик
Безнең күп төрле музейлар белән аерылып тора, күп төрле чаралар белән аерылып тора. Чөнки балалар Казан Кремлендә генә түгел, бик күп музейларда булып, халкыбызның, татар халкының тарихын, аның мәдәниятен, аның көнкүрешен. Следующий конкурс, посвященный творчеству Мусы Джалили, пройдет через год. И десятки челябинских школьников снова отправятся в столицу Татарстана. Так что эта встреча с Казанью для нынешних победителей может стать далеко не последней. В Челябинске прошел второй международный детский конкурс исполнителей татарской и башкирской музыки. Это настоящий марафон, который длился 2 дня. Как отметила жюри, среди участников были настоящие звездочки. Подробности в нашем репортаже. Так, начинаешь играть, естественно, с головой, да? Все время настраиваешься, вспоминаешь все, о чем мы с тобой говорили. Перед выступлением они очень волнуются. Последняя репетиция за мгновение до выхода, напутствие педагога и жгучее желание сыграть очень хорошо. Стать победителем конкурса исполнителей татарской и башкирской музыки почетно. Не меньше своих воспитанников волнуются и педагоги, ведь, оценивая музыкальные способности детей, жюри отмечает и их работу. Привезла свою ученицу 6 класса. Узнали о конкурсе мы где-то, наверное, в декабре. Конечно, у меня очень способная ученица, но, к сожалению, она пришла не с малых лет, она пришла немножко уже повзрослевшей. Ну, я думаю, что она за свои годы очень многого добилась. В этом году на конкурс приехало более 100 участников из разных регионов страны. Здесь ребята из Татарстана, Казахстана, Башкирии, Оренбургской, Омской, Свердловской и Челябинской областей. Дети играют, многие дети очень талантливые, причем из глубинок, из сел, из маленьких городов, наделенные талантом. И это очень приятно. И, конечно, приятно, что играют именно национальную музыку. К этому конкурсу Тагир готовился 3 месяца. Он играет на нескольких музыкальных инструментах, но курай больше всех трогает душу. Я услышал, как мой учитель играл, и мне понравилось. Я тоже захотел сыграть, и учитель меня научил. Я играю 5 лет на курае, мне это очень нравится. А этого парня создатель и вдохновитель конкурса Махмуд Шарафуддинов 3 года назад увидел на одном из концертов в Екатеринбурге. Игра Максима произвела на мастера большое впечатление. Вот и сегодня жюри высоко оценило его музыкальные способности. Именно он стал обладателем гран-при 2-го международного конкурса исполнителей татарской и башкирской музыки. Музыкой я занимаюсь уже 8 лет. В 1 класс пошел в 7,5, так же, как и в общеобразовательный. Учителя меня тоже хвалят музыкальный. Вообще я хотел на фортепиано вначале. Но потом меня мама отправила, получается, на баян. Мне так понравилось, и я, получается, на фортепиано не стал ходить. Пошел на баян уже. Так и поехал. Александр Михайлович уверен, его воспитанника ждет большое будущее. Юноша не только талантлив от природы, но и очень трудолюбив. Ему больше всего нравится играть Баха и татарскую музыку. То есть это в перспективе это и классический исполнитель, и исполнитель татарской национальной музыки. То есть это большой музыкант может быть. Все музыкальные произведения, которые прозвучат на конкурсе, соберут в коллекцию. Это настоящая сокровищница, каждая мелодия в которой драгоценна. Кто приезжает, вот они копии своих произведений нам сдают, и у нас все время копится вот этот репертуар, и нам-то всегда есть куда заглянуть, откуда, как говорится, взять нотки. История детского музыкального конкурса насчитывает 30 лет. За это время его участниками стали более 2000 юных музыкантов, и многие из них связали с музыкой всю свою жизнь. А теперь мы приглашаем к экрану наших самых маленьких зрителей. Сегодня их ждет встреча с новыми героями мультфильма по произведению Габдуллы Тукая. Смотрите внимательно и запоминайте новые слова на татарском.
Летний полдень, льется света яркого поток. Мальчик за столом готовит завтрашний урок. Солнечный его тихонько окликает луч. Солнечный луч, кояш нура. Эй, дитя, оставь уроки и глаза не мучь! Тут запел на ветке возле дома соловей. Соловей, сандугач. Для игры пора настала, выходи скорей! Зашумела возле дома яблони листва. Как тебе не надоели скучные слова? Я еще не приготовил завтрашний урок, а для игр найдется время и настанет срок. Книга, китап. Хватит, ты сидишь над этой книгой с коих пор? Для игры пора настала! Выходи во двор! Немного потерпите, наберитесь сил. Нет веселья, если дело я не завершил. Часы, сягат. Вот и все. После работы можно поиграть. Выбежал во двор и крикнул. Вот теперь, друзья, поиграем. Все уроки приготовил я. Солнце ясно улыбнулось другу своему. Яблоня дала большое яблоко ему. Яблоко, олма. Соловей ответил песней радостной на зов. Был весь сад в игру любую поиграть готов. Яблоня, олмагач. Прятаться и прятать, водить и догонять. Сначала поработаем, потом идем играть. Прятаться и прятать, водить и догонять. После работы можно И в заключение выпуска о тех событиях, которые ждут нас в ближайшее время. С 1 мая во всех кинотеатрах страны начинается показ фильма «Сокровища озера Кабан». Картину снимали в Казани, Москве, Владивостоке и Крыму. В основе сюжета – история о поисках ханской казны, спрятанной во времена взятия Казани Иваном Грозным. Фильм уже продан в 40 странах мира. Так что первые жители планеты смогут увидеть современную столицу Татарстана во всей красе. Конгресс татар Челябинской области продолжает прием работ на конкурс «Дети рисуют сказки народов России». В нем могут принять участие все желающие от 5 до 15 лет. Победители конкурса будут определены в 4 возрастных группах. Отдельно жюри оценит работы, посвященные сказке Габдуллы Тукая «Шурале». Без призов не останется ни один участник. Все работы будут представлены на выставке, которая откроет 1 июня, День защиты детей. Подробности на сайте kongresstatar74.ru. И это все, о чем мы успели вам сегодня рассказать. Увидимся на канале ОТВ. Сау булыңыз!